Не мав, не мав. на сегодняшний день отримав третью группу, естественно став черму на квартиру, поза червой. Есть предложение, если вы поддерживаете, да, не поддерживаете, значит, как -то, да, ну, Позвоните мне сейчас, я включаю громкую связь и спрашиваю, Олег, Тихо, Давайте. Или я это питание вообще не подниму. Давайте я им подарим. Не, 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 детей не требую поднимать. Да, я так тоже думаю. Как бы выношу на коллектив, доставлю. И сейчас включаю группу связи, ему спрашиваю, Олег, это правда, неправда, потому что по военкомату им проходит, как третью группу получил. Вот. В связи с что у него там за захворение? Может там у него 206 желудок, может что-то в хресту там завелось, сейчас на то. Хотя вот то он был в Тарабисе, по-моему. или пишем заяву в про, военную прокуратуру, чтобы разобрались с этим инвалидом. Так, как решаем? Будем заниматься этим вопросом или будем заниматься? Нет, не что Стоп, стоп, стоп. Давайте, кто за, поднимаем руку. Чтобы я что Так, есть. И следующее предложение. Если мы будем писать письмо, то будем писать письмо коллективное от всех организаций, которые есть в Броварах. Но, чтобы не получилось так, что одному Муратову это интересно. Потому что он опять свою пинкер поставит и скажет, что это Муратов придумал. Поэтому, дивите, мужики, если вы написали письмо военную прокуратуру <соцентрит> про эти дела, не надо, как бы, чтобы нехорошую ситуацию так не же поставляется везде. Э, я буду писать сразу номинование всех контор, и каждая контора поставит свою печать. То есть таких принципов, как и в газете. Чтобы было коллективное звернение всех организаций. Никто не против? Mm -hmm. Нет, не против. Потому что Тогда я вам сейчас звоню, все И Еще вопрос. Кто с бойком был в Дубае? Я. Он до меня заезжали. <laughs> до меня заезжали. Вы там, там отрывал в контузе. Да я ж... только что а шел. Пусть я что был. Я вот этого человека бачу, мы там познакомили, типа с Броваров. Ну молодец. А потом странне поведіли. <решністичний> І так же само уїхав. А на сьогоднішній день по лайкомату він подав заяву на компенсацію інвалідську. І плюс... Це точно Так, да, Заява ця ушла. Вона ушла. Значит, я говорю, ця заява, його заява на компенсацію зареєстрована в обласному воєкоматі 31.03, є номер одного. І на Жубошет, звісно, поза Если испытание расслабнуло, я так понимаю, значит будем баланс. Только, пожалуйста, тишина, чтобы Почему идти по Ну, уже сюда лепли, Да что я... для всего этого проекта, который я первый раз начитывал будем менять свой план То есть, там не будет 320 или 800 квартир, 280 одноклассников там будет меньше одноклассников и будут поворачиваться двушки трошки в сторону отточников вы сейчас разобраетесь план и может вот после мастерства, я готов прийти и встретиться с этими директорами поэтому, да, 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 уже нужно читать и все остальное поэтому, на 14 мая. Можем раньше провести. У меня один раз 14 мая. 21 это четверг, 22, 23 -й мы можем провести. То есть как мы сейчас решим. Я почему звоню, потому что это не было, что за спиной я это решил. Вот сейчас вот лучше войти в уголовок. Тогда, короче, делаем так. Ну и как я вам могу вызвать? Я могу позвонить, э, Олег, приходит на 23 число. Не пишете смс, голова, так, лягаться, тим. Льоша, у мене пропозиція. Ну, я його хорошо знаю, я з ним перебалаку, запрошу його усю. А там може по різному. Він ще себе трісти? Прийде, чи не прийде? Ну що ти перебалакаєш? Бо Пере... що перебалакувати <працю> <так> однозначно. <не> <працю> <В> результат, я документати гарантій по результату, якщо з ним ще не балакувати. А вона прийшли. Просто... Положите, если я а Давайте я не знаю, давайте я... Не... Потому что тенденция не Я знаю, что народа, которые с пассивными ходят, воюют дальше. Даже третью группу не дают. Здорово, блядь. Цена вопроса тысячи долларов. Это, если третья группа. Раз

эти питания мы дуже, как мой друг получил инвалидность третьей группы. Да все. На загальный сбор. Писатель, писатель. Короче, ты можешь приехать нам на сбор? Прямо сейчас. Про... А когда ты можешь приехать? 23. 23. 23. Повернешься звездки. Ну, добро. А что у него Я понял. по какому затвориванию тебе дал? Ну и? операции? А мы же связано с вами. Ну добро. На А что это? там при запросе. Короче, была у него операция, это еще что-то не что-то на шее ему ну, что-то там Так а ты для войны? А да. если он в шее ничего не получал. Горло получал. да. что, что принимаем решение? Приглашаем Приглашаем, да. вот слушай, тот же самый вопрос. Тут Миша сидит же здесь на собрании. Тут всех интересует, что такое это количество ранения, как ты получил, что тебе группу дали. Потому что ты стал на карту чего-то подал заявление на компенсацию, на сколько там, 206 тысяч. Люди, которые здесь сидят, до сих пор воюют, пластины в головах торчат, не могут даже третью группу получить. Вот это вот третья группа. Всех интересует. Я не в прокуратуру пишу, чтобы разобралась с этой группой Или писал про ЗДШ, как Пояс. Там ватеншири, но мы понимаем, что там, что там написали все как надо. нас интересует вопрос, что у тебя связано с тем, сейчас ты получается позачерпываешь? Итог. Получила квартиру инвалид. говорю, вот все тут решили, что ты 23 числа апреля в субботу в 11 часов должен прийти в эту школу и вместе с документами показать. Потому что иначе мы принимаем решение описать военную прокуратуру с старую. Вот это как-то бить на полевинку, на повторную суперэкспертизу, как себе вызывали группу. Ты понимаешь, что ситуация очень серьезная. Интересно. То, что тебе написали, мы все понимаем, как пишут и за какую сумму. чтобы этих разговоров не было, а ты же прийти и объяснить. Я тебе пропоную, все пропоную. Понимаешь? Вопрос скандальный, поэтому выбирай. Или мы будем сами проверять, или ты придешь какие-то пояснения людям. А 11 часов, 8 школа, вместо Бровары. Приди, пожалуйста, дай пояснения. Чтобы мы никуда никто ничего не писал.